На гербе клинцов исторические символы промышленной мощи и трудовых подвигов горожан – шестерня, челнок и бобины с нитью. В отечественной истории клинцы – крупный промышленный центр региона. В основе экономики – текстильная и легкая промышленность, машиностроение и приумножение производственных традиций. Все это отражено на новых гербе и флаге. За 300-летнюю историю город Клинцы впервые обрел свои официально зарегистрированные символы. Предыдущие символы города не соответствовали установленным нормам и законодательству Российской Федерации, и геральдическим правилам. В частности, на гербе города Клинцы присутствовал герб города Брянска, что не предусматривает наше законодательство. Кроме того, были не соблюдены геральдические нормы по размещению цветов, отдельных фигур, каймы на гербе и так далее. Вручению государственного свидетельства о федеральной регистрации герба и флага Клинцов предшествовала большая работа. Я хотел бы также поблагодарить жителей нашего города, поскольку они приняли самое активное участие, Клинцовский городской совет, народных депутатов, исполнительную власть. Мы опирались на их мнение. Мнение мы получали как в устной форме, в виде звонков, так и в письменном виде. И на сегодняшний день город Клинцы обладает официальным статусом герба и флага нашего муниципального образования. Александра Савельева, Евгений Цветков, Андрей Шевченко, Григорий Дупанов, Клинцы.